как труба должна закончиться? Она заканчивается ровно горизонтальной площадкой. Все. И просто дырка. Друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. С вами Олег Михайлович. Друзья, в этом ролике я хочу рассказать вам о высоте трубы. Ну или по-другому еще говорят, длина трубы. В каких ситуациях она спасет, длина трубы. Только в одном варианте, друзья. Это когда ваш дымоход закончился, ну вернее, дымоход вашего камина или мангала закончился в зоне так называемого ветрового подпора. В зоне высокого давления, более плотного сжатого воздуха. В этом случае дым не сможет полноценно выходить из дымохода, потому что воздушная пробка в этой зоне не даст ему хорошо выходить. И, как следствие, камин и мангал будут дымить. Сразу о сечении трубы часто меня спрашивают, какое же сечение надо трубы сделать на такой камин, на такой камин. До метра и метровый портал, сечение трубы 27 на 27 сантиметров. Ну, то есть кирпич на кирпич. Почему 27, а не 25? Плюс по сантиметру с каждой стороны толщина шва. Получается 27 сантиметров на 27 сантиметров. Если у вас уже, даже если просто метр 10, метр 30, вот, метр 30, то уже сечение дымохода надо делать 38 на 27. Если 1,5 метра, то уже 50 на 27. Ну, если 2-метровый, то желательно, конечно, делать минимум 50 на 40, ну или 64 на 40. Это 2-метровый. То есть, эта конструкция вообще очень большая. Теперь к основному, да, вопросу о длине трубы. Как же рассчитать ее правильно, эту длину трубы? И как она должна на краю заканчиваться и какая крыша? Смотрите, высота трубы чаще всего рассчитывается от кровли, от устройства кровли, от конька. Проводите линию 10 градусов вниз в сторону дымохода. И дымоход должен пройти эту линию. Чем дальше от трубы, тем, значит, можно к этой линии приблизиться и не проходить ее. Чем ближе к коньку, тем, значит, дымоход должен выше пройти эту отметку. На коньке, то, значит, труба минимум 50 сантиметров от уровня конька должна закончиться. Ну, вы все видите на схеме. Если рядом находится здание двухэтажное или какие-то мощные деревья, посадка, лес, чаще всего расчет происходит следующим образом. Берется отлив на двухэтажном здании там, или на трехэтажном, неважно. И отлив или крайняя точка крыши, кровли, где находится дымоход. Проводится вот такая линия, ну, примерно 45 градусов. И вот эту линию и должна пройти труба. То есть в этом треугольнике находится зона высокого давления, более сжатого воздуха. Поэтому надо ее пройти. Это вот основной момент, когда спасет от дымления конструкцию. Но это очень редко бывает, друзья. Очень. И то, когда ветер там. Теперь, значит, как труба должна закончиться? Она заканчивается ровно горизонтальной площадкой. Все. И просто дырка. Крыша. Ножки не ниже 15 сантиметров. Чтобы крыша не была слишком близко к кровле, ну, к краю трубы. Чтобы дым свободно выходил. Друзья, забудьте вы про эту тягу. Если у вас будет в голове вот эта тяга, то вы будете совершать массу ошибок. Когда вы правильное представление дымоотведения сформируется у вас, тогда вы будете понимать сам принцип работы каминной топки, понимаете? То есть дым у нас сам поднимается вверх, его не засасывает туда труба. А эффект тяги — это когда весь вот этот поток горячих газов летит по трубе вверх, да, он засасывает за собой воздух из помещения. Ну или даже не засасывает, а этот воздух заталкивает весь этот поток в трубу. И труба является дымоотводящей, а не дымовысасывающей. И работает она как выхлопная труба в автомобиле. Вот и все. То есть ваша задача сделать все правильно в конструкции камина, чтобы этот дым под правильным углом зашел беспрепятственно в эту трубу.
и с правильной высотой дымохода уже вышел в атмосферу, да, и там все вот эти сажа, вся копоть, все пусть уходит туда, не остается у вас внутри топки. Значит, крыша на трубе в то же время является еще и как искрогасителем. Труба закончилась ровно, на ножках крыша 20-15 сантиметров. Дым свободно вылетает, и все. Не ставьте вы никакую сетку. Сетку, тем более перекрывающую дымоход, не ставьте, потому что вы в прямом смысле перекроете выход дымовых газов этой сеткой. Если вы еще, не дай бог, там будете сжечь бумагу, картон, то вот эти хлопья, они позабивают всю эту сетку, у вас просто не будет работать мангал. В общем, крыша является также еще и искрогасителем. То есть она гасит искру, и искры не летят вверх, а летят сразу по горизонтали. В общем, друзья, вот такая вот небольшая видео зарисовочка получилась. Пишите в комментариях, что вы хотите еще узнать, какие интересуют вас темы. Я обязательно сниму видео с ответом и выложу на свой канал. А чтобы его не пропустить, подпишитесь, поставьте лайк и нажмите колокольчик. Тогда вы точно не пропустите выход видеоролика на моем канале Пламя. Все, друзья, всем спасибо за внимание, здоровья, успехов в труде. Пока.